мы будем играть в новую игру. Так, конечно, извините, сегодня не будет метель, но будет завтра обязательно. Сегодня мы будем играть в Акинаты. Вот, только что свет включили. Ладно, давайте будем играть. Блин, вообще загружается фигня. Вот только что свет включили. Так, ладно, давайте загадаем кого-нибудь. Сейчас я загадаю. Все, я загадал персонажа. Он из Скибиди Туалет, кстати. Я буду просто отвечать. Но вы можете почитать, на паузу поставить. Что тут написано? Ну ладно, я буду читать. У вашего персонажа человеческая голова? Нет. Ваш персонаж похож на животное? Вообще нет. У вашего персонажа два глаза? Нет. Нет. Да. Ой, да, он умеет. Большой? Нет. Из сериала. Ваш персонаж из сериала «Скибиди Туалет». Ваш персонаж лез в драку, да. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Да, он угадал. Вантусмен 2.0. Он угадал. 37 серия. Ой, 67 серия. Картинка из нее. Кстати, секунда есть здесь. Вот, смотрите. Вот. Ладно, давай следующего загадать. Сейчас мы проверим, что будем, если мы будем говорить постоянно. Нет. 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 Если что... Кто у Холибама смотрел, можете пропустить. Просто нажимаем «Нет». И игрок, который никогда не соглашается. Умник, который всегда отвечает «Нет». Нет. Продолжить. Нет. Игрок, который... Давайте ему напишем любого, например. Нет такого. Ладно. Пожалуйста, начинайте с... давайте сейчас я заново буду играть заново. То он надоест своими вопросами. Блин, ну ладно. Так. Я загадал. Вы тоже можете отгадываете. Вы тоже отгадываете. Ваш персонаж женского пола? Нет. Два глаза? Этот персонаж не существует в вселенной, но он есть в другой мультивселенной. Потом... Нет, немного. Нет. Если хоть кто-то знает, я вот, например, его знаю. Еще много кого знает его. Ну, короче, да. Да, он умеет. Но в реальной жизни он не умеет. Да ну мы поняли уже. Нет. Нет. Да, это... Какая металла, я думаю, метла. Нет, не метла. Ой, металла. Не из металла. Он не состоит. Видеоигры. Да. Какая вода? Чего? Вы управляете вашим персонажем. Ну, можно, им управлять можно. Но это не Toilet Fight, потому что там нельзя управлять за скибидистов.
Да и не туалет в лаборатории, хоть мы там и играем за скибидиста. Так, ладно, нет. Хотя в этой... Ой, то есть в этой игре можно управлять этим персонажем. Круглый, что? Ну, у него голова круглая. Ладно, короче, пофиг. Ваш персонаж квадратный? Ты что, дурак? Какое оружие? У него же нет, рук. Рук. Да, есть. Какая дота? Убивал? Людей-то нет, а камераманов убивал. Красного цвета? Ну, бывают красные такие в реальной жизни, но нет. Он белого. Ваш персонаж связан с какой-то фигней? Нет. У этого персонажа есть какой хвост? Их много. Нет, у него нет одежды. Черный? Нет. Нет. Огромен. Вы скажите, что? А я говорю огромен. Ну, типа огромный. Ну, нет. И за мной? Да. Какая гол. Какой террорист? Я же отвечал, что у него нет рук. А у этого террориста есть. Нет. Тоже да. Пусть персонаж использует огнестрельное оружие. Нет. Какой Roblox? Нет. Нет. Кто вообще умеет во что-то превращаться? Нет. Да. Унитаз. Ну, он не унитаз. Ну, давайте я вам дам подсказку. Он вентилятор. Думаю, вы догадаетесь. Так, что? Откуда? Нет. Нет. Можно ли купить вашего персонажа? Нет. Если вы персонаж, да. Какой призрак? Ой, нет, он не из этого сериала. Участвует в боях. На медаль. Нет, какой перевоплощаться в мобильную игру? Нет. На двух ногах нет. Какая манга? Это да, это компьютерная игра. Сталкер. Я знаю эту игру, но только... Какой нахрен сталкер? Нет. Какие колеса? Да. Герой книг. Нет. Канал игра. Какой дебелик? Нет. Нет. Да. Да, чтоб нет. Бомж. GTA San Andreas. Бомж из GTA. Нет. Вообще тупой. Нет. Кажется. Что это за боты? Что это за боты? Нет. Ладно. Отсутствует в списке. Скибиди. Вентилятор. Вентилятор. Скибиди вентилятор. Вакуум скибиди паровоз. Нет, все не то, все абсолютно не то. Скибиди паровоз, скибиди кот, скибиди ботан, скибиди диджей, джимен, черный паровоз, нет. Отсутствует.
секреты. Вентиляторы. Дальше. Просто опишите профессию или суть персонажа, например, для... Понятно? Он убивает агентов. Он убивал агентов. Ой, блин. Агентов. Он не отгадал. Ну ладно. Ждите вторую часть, она будет после метели. Ладно, всем спасибо за просмотр. Всем пока.